Здорово всем, пацаны, киеводы и просто автолюбители. В общем, сейчас расскажу вам стук задней подвески, да, с которой я столкнулся на Киеве. В общем, делал я заднюю подвеску, да, вот. И, короче, стучало сзади слева. Стук был такой вот интересный, в общем, как будто вот стойки стабилизатора стучат, такой тык-тык-тык-тык-тык. Вот. В общем, до этого вот я видео снимал, можно посмотреть. Я поменял стойки стабилизатора, вот. Поменял плавающий сайлентблок, который был разбит. Вот. Я его поменял на сайлентблок от Санта-Фе. Там не плавающий теперь стоит, а простой втулка в резинке. Вот. В общем, что сказать, стук-то не пропал. Стук, в общем, как был, так и остался. Вот. Ну что, пришлось лезть дальше. Полез дальше, посмотрел, вроде все сайлентблоки остальные все на месте, все нормально, а стук есть. Смотрел по этому, по амортизаторам, что они сухие, вроде все нормально с ними. Но что-то они мне сомнения такие дали, что возможно стойка, ну, это амортизатор стучит. Амортизаторы здесь стоят отдельно от этого, от пружины. Не стойки, а просто отдельный амортизатор. В общем, снял амортизатор и просто поехал без него прокатиться, без одного амортизатора. И все пропало. Тишина. Да, машина качает. Но я тут прокатился по улочке. Вот. И на улице и стало тихо. Вот. В общем, взял этот амортизатор. Снизу вставил трубку. Уперся, в общем, ногами в него и за шток пошатал. Вот резкие такие вот колебания, прямо вверх-вниз так делаешь резко, и прям чувствуется, что стук такой хороший, сам в себе амортизатор стучит. Вот. Купил новый амортизатор. Да, амортизатор не дешевый, более-менее нормальной фирмы. Получается 3600 я, по-моему, взял один амортизатор. Представляете цены? Просто 3600 это один амортизатор. Вот. В общем, купил этот один амортизатор, поставил, и все пропало. Но со временем, короче, теперь наверное, проехал я тут, может, 1003. Стал замечать, что с правой стороны тоже такой же похожий стучок идет. Вот. И скорее всего это второй амортизатор. Да, сейчас скажут, себе нужно менять в паре, но извините меня, цены кусаются, и в паре поменять это отдать, ну, почти что 8000 за два амортизатора. Как бы тот тоже справа рабочий, ну, есть у него, похоже, тоже как у того, начинает подстукивать. Вот. Так что не сразу можно менять эти стойки стабилизатора, втулки, еще какие-то сайлентблоки. А возможно, это просто стучит амортизатор. Вот такой вот у меня был опыт. Если кому-то это помогло, кто посмотрел, кто ищет какие-то стуки там в своей машине, это не обязательно будет Kia Sportage, это может быть любая другая машина. Вот. Амортизатор сам в себе стучать
когда он стучит сам себе, и по штоку он передает в кузов, и такой нормальный стук происходит. Так что всем удачи и аккуратнее на дорогах, тем более на таких, как у нас, заснеженных, нечищенных. Пока.